Всем привет, с вами канал про Android. Сегодня я хочу сделать обзор прошивки MUI на Samsung Galaxy Gear. Вот у нас такая разблокировка. Слайпом вниз. Также мы можем открыть набор номера и э, сообщение. Как мы видим, тут же предустановлены некоторые приложения. Дальше, здесь э, стиле в стиле iPhone, потому что здесь нету меню. Дальше, какие приложения здесь установлены? Э, здесь установлена э, диктофон. Вот такой вот, стильный. Дальше, фонарик. дальше компас сначала его нужно откалибровать дальше здесь э, также есть антивирус можно просканировать приложения которые установлены дальше э, мониторинг это э, будет показывать сколько трафика вы используете дальше защита э, вы можете установить графические пароли або еще какую-нибудь защиту дальше супер юзер ну рут права дальше бэкап бэкап це бэкап приложений всяких типа титанием бэкапа дальше антиспам это приложение блокирует вызовы безопасности это Программа от МиУИ, которая... которые вы э, кажете, это приложение безопасное или нет. Дальше. автозагрузка. У меня сейчас одно приложение только в автозагрузке. А галерея стандартная, все Дальше стандартные. Только калькулятор. Вот такой вот. Можно приключать на инженерный. И заметки вот такие, такие стандартные есть, дальше шторка шторка у нас есть вот такая вот что внизу можно гортать и взять уведомления либо по другому заходим в настройки и выбираем там строка состояния от компакта, а вот компакт обо сетка. У меня э, стоит компакт. Убираем сетка. Вот, теперь сетка. Э, здесь все значки и регулятор громкости, а здесь уведомления. Дальше. Здесь вы можете так же настроить полностью это. Дальше в памяти. Здесь в памяти отображается как и на Android 4 дальше. Сегодня об телефоне. Здесь э, такие необычные. Э, специально разработанные Мьюи. Э, версия Android 4.04. Э, кстати, сюда идет приложение на Android 4.04. Некоторые. Э, дальше. Здесь показано, что RAM 512. Но у меня есть только 200 э, чем Вот, гвачка. Здесь все. Дальше. Как обычно. Так, дальше. Зажимаете кнопку Home. И у вас будет история и э, ускоритель. Нажимаете на него и все приложения закрываются. Либо долгим свайпом по экране вирусы будут память. Притаскиваем на свободный экран и ускоряем дальше здесь э, также э, различные виджеты есть дальше статус бар э, полноэкранному режиме э, прозоры также э, мои файлы здесь э, такие как на Lenovo. здесь все посортировано и тут можно глянуть что сколько займает тут простой проводник проводник и там не драйв то специальная облака. музыка если она такая думаю разберетесь дальше э -э камера камера у нас все простая очень. Здесь записывать видео, здесь фоткать и здесь настройки. Также такая фокусировка будет. Еще одна. В настройках есть краткие настройки и полные. А также здесь есть браузер стандартный. В нем вы можете выбирайте э, поиск Но, например на кнопку на, на, на э, домашнюю страницу и здесь есть э, поиск разных э, google википедия также нажимаем здесь и вы сможете здесь выбрать наверху какой пошук будет это удобно. Дальше так же вы можете скачать темы с интернета различные. Думаю, вам эта прошивка понравилась. Ставьте лайки на видео, подписывайтесь на мой канал, а также на мою группу ВК. Заходите на мой сайт и всем пока.